Знаете, с чем пришел вот этот вот MacBook у нас в ремонт? Вот давайте внимательно на него посмотрим. Интересно, заметите ли вы, в чем дело? До. Он пришел с забитой в дупло просто системой охлаждения. Ну и, собственно, Андрей у нас что сделал? Он, ну, понимаете, вот, ну, easy чистка, это когда вот это вот все поднимаете, отсюда все выдуваете, да, но здесь было сложнее, надо было заменить термопасту. Вот, и, собственно, термуху мы использовали с фазовым переходом оригинальный лайгер, да, вот, привезенный к нам напрямую из США. Вот, собственно, ну, шучу, конечно, ну, реально оригинал. Мы тестили, проверяем. Сейчас, значит, Андрей у нас вот соберет все это, прогоняет по тестикам, ну, то есть посмотрит обороты вентиляторов. То есть тестировать, кстати, систему охлаждения на маках надо по оборотам вентиляторов. То есть вы врубаете нагрузку и смотрите, сколько процентов будет оборот. И чем меньше, тем лучше почищена система охлаждения. Потому что там 85 градусов, по-моему, всегда он держит, ну, старается держать. Но только обороты кулеров. Короче, пацаны, если у вас гудит MacBook вообще прям как самолет, пора уже провести обслуживание Мосдисплей по высшему разряду.